Аня, у нас ночная смена, мы уходим на работу, хорошо? Да, хорошо. Если хочешь, можешь там позвонить подруге. Короче говоря, можешь делать, что хочешь. Но главное, не выходи на улицу. Там гуляют всякие маньяки. Ой, ну вот прям гуляют. Да, гуляют. Э, Не гуляют, ходят. Ну, ты поняла, все, мы пошли. Ага, пока. Так. Хм. Так, камеру включила. Всем привет, и мои родители уехали. Да, у них сегодня ночная смена. И я сегодня приглашу свою подругу ко мне домой, так как мама сказала, не выходи на улицу, там гуляют опасные маньяки. Короче говоря, можешь делать все, что хочешь. Вот так она сказала. Да. И сейчас я собираюсь позвать ко мне в гости мою подругу. Алло, Ульяна, привет. Ты сейчас свободна? Уроки делаешь? Читаешь? А что читаешь? Книгу? Понятно. Ты ее уже дочитала? Ура! Кстати, ты, может быть, хочешь ко мне домой прийти на ночевку, например? Пожалуйста, приди. Ладно, заплачу тебе за такси. Хорошо, все, давай, жду. Ну что ж, Ульяна согласилась. У меня есть все для нашей ночевки. Нужно только всякие подушки положить и все такое. Ну, короче говоря, сейчас сделаю. Так, и эту подушечку вот сюда. Ну, как видите, я уже тут все положила. Так, ну, в принципе, все. О, походу, Ульяна звонит. Алло? Ты уже приехала? Да, хорошо, сейчас выйду. Ульяна вышла. Так, там холодно, так что вот так вот выйду к ней. Ну, естественно, возьму 10 токенов, потому что проезд стоит именно столько. Так, вот ключи. Ты уже приехала так быстро? Почему ты с Феликсом? Ну, как сказать, я его не могу как бы на ночь оставить одного. Ладно. Ты говорила, то, что за такси нужно заплатить. Да, говорила. Вон там таксист. Хорошо. Сейчас пойду ему отдам деньги. Так, все. Давай быстро заходи, а то холодно. Да, и вправду холодно. Ура, тепло. Так, все, дом закрыла. А зачем ты его закрываешь? Не, ну мало ли там маньяки всякие. Ты во все это веришь? Да, верю. Мне мама так сказала. Ну, все-таки вы недавно сюда переехали, так что, в принципе, понятно, почему мама так твоя думает.
Давай, раздевайся. Переодевайся там в пижаму или что у тебя там. Что? Ты вот так вот в футболке ехала? Ну да, в машине же. Все равно на улице же холодно. Ой, да ничего страшного, потерплю. Нет, страшно, ты очень сильно замерзла, наверное. Нет, меня Феликс как бы грел. Тоже верно. Ну, ты все-таки раскладывайся, давай переодевайся. И пусть Феликс там тоже раскладывается. Ну, скорее всего, ты же там вещи ему какие-нибудь привезла. Да, привезла. Она не привезла мне селедку. Какую еще селедку, Феликс? Мою любимую селедку не принесла. Ладно. Все там. Делай все, что хочешь, Феликс. Главное, не дери диван. Умоляю. Ну ладно. Так, я, пожалуй, сразу же переоденусь в свою пижаму. Хорошо. Я взяла зонтик. Зачем? Расческу, халат с масочкой, мою зубную щетку, полотенце, игрушки Феликса, одежду, планшет и любимую игрушку. Но зачем это все? На всякий случай. Ладно, все, давай, переодевайся. Ну, вот моя пижама. Остальное сложу пока что. Хорошо. Ну, пожалуй, зонтик тоже положу, он не нужен. И ты все это тащила вместе с собой? Ну да, а что тут такого? Ну, как что? Это ж, наверное, тяжело было. Ой, да ничего там тяжело не было. Ладно, давай, пошли. Я тебя отведу в ванную. Да, ну ты, конечно, вообще. Что вообще? Да ничего. Так. Ну, ты там вешай полотенце, свои вещи раскладывай. Ты это уже говорила. Да? Да. Так, куда там зубную щетку ложить? Вот сюда. Ты не голодная хотя бы приехала? Нет, не голодная, но я бы покушала. Феликс, пошли кушать. Ну, ты садись, я тебе все принесу. Окей. Можешь включить сериал какой-нибудь. Так. Феликс, не мурлычь так. Я знаю, что ты хочешь кушать. И сейчас я тебе дам. Что можно съесть? Пицца. Феликс, не смотри так на меня, это не тебе. Ну почему это не мне? 'Потому что это нам.
все очень сложно, Феликс. Вот пицца. Выглядит очень вкусно. Да, выглядит вкусно. И на вкус также. А тебе, Феликс, пожалуй, вот. Курица? Да, курица. Все, давай, иди. У Курского вокзала. Феликс. Да. А пахнет-то как вкусно. Жаль, это не для нас, а для Феликса. Это мне? Да, тебе. Вкуснятина какая. Согласна. Я бы тоже сейчас съела. Так, чипсы еще. И все. Ого, чипсы. Так, я сейчас приду. Где же моя чашка? О, вот она. Чаек. Ты что, все уже съела? А что, нельзя было? Можно было, конечно, но я думала, мы вместе поедим. Ну, ладно. Ты точно сумасшедшая. Ой, да ничего я не сумасшедшая. Кто это? Я не знаю. А, бомж. Откройте. А, побежали. Феликс, давай. Давай сюда за эту дверь спрячемся. Да, он тут нас точно не найдет. Откройте. Откройте дверь, иначе стекла выбегу. Ну и ладно, не открывайте. Вроде бы стихло. Ага. Пойдем посмотрим, только тихо. Ушел. Интересно, что ему нужно было от нас? Не знаю. Давай спать уже. А как же игры? Ну, не знаю. Спать уже хочется. Давай хотя бы масочки нанесем. Ой, точно. Давай, пошли.
неписанные красавицы. Согласна. Феликс, давай на тебя наденем. Не надо. Ой, да шучу я. Не смешно вообще-то. Очень даже смешно. Так, зубы почищены. Ага. Все, можно переодеваться в наши пижамы. Все, давай спать. Давай. Так, нужно выключить везде свет. Тут. Радио и телевизор. Можно спать.